Наконец-то отпуск! С блаженной улыбкой произнесла София Громова, отхлебывая свой любимый капучино в обеденный перерыв. Ее рыжие волосы золотились в лучах весеннего солнца, пробивающегося через большие окна офисной кухни. Буду целыми днями лежать на диване, смотреть сериалы и есть вкусняшки. Приходи завтра в гости, у меня есть потрясающее малиновое варенье. А если принесешь торт, буду только рада. Но судьба распорядилась иначе. И этот самый торт попал в совсем другие руки, изменив не одну жизнь. Впрочем, обо всем по порядку. Александра стояла перед дверью квартиры, нерешительно занеся руку для очередного звонка. В другой руке она бережно держала корзинку с домашним тортом, своим фирменным медовиком, который все друзья неизменно хвалили. Тишина. Она позвонила еще раз, затем постучала. Странно, ведь они точно договаривались о встрече. Наконец послышались тихие шаркающие шаги. Дверь распахнулась, но на пороге стояла не ее подруга София, а невысокая худощавая старушка лет 70 в аккуратном домашнем платье с цветочным принтом. Пожилая женщина с искренним любопытством разглядывала гостью. «Ты кто?» – спросила она неожиданно громко, улыбаясь добрыми, чуть выцветшими от времени глазами. «Я Александра. А София дома?» – переспросила девушка, начиная понимать, что что-то здесь не так. «Что? Говори громче, внученька, я совсем плохо слышать стала!» Старушка повернулась и приглашающим жестом позвала за собой. «Проходи, проходи, не стой на пороге, у меня как раз чайник вскипел!» Александра слегка растерянно пожав плечами, разулась и прошла в квартиру. Но вместо того, чтобы следовать за хозяйкой на кухню, она с интересом заглянула в комнату. Здесь было невероятно уютно. Светлые шторы в мелкий цветочек колыхались от легкого ветерка. Три великолепные орхидеи на подоконниках гордо демонстрировали свои нежно-розовые и фиолетовые цветы. Просторный диван был укрыт ярко-желтым пледом, создающим впечатление, будто солнца в комнате больше, чем на улице. На журнальном столике лежала раскрытая книга. Рядом очки в старомодной оправе. Но больше всего впечатляли фотографии, множество старых снимков на стене, в рамках и без. С них смотрели мужчины, женщины, дети. Кто-то улыбался, кто-то хмурился, но у всех были добрые открытые лица. Каждое фото, казалось, хранило свою особенную историю. «Это вся наша родня!» – услышала Александра громкий голос старушки. Та указала на один из снимков. «А вот здесь я!» На пожелтевшей фотографии была запечатлена молодая красивая женщина с копной темных кудрявых волос, доверчиво прильнувшая к статному мужчине в военной форме. «Никого уже не осталось на этом свете!» – дрогнул голос старушки. «Только я да Гриша. Хотя нет, Гриша тоже уже 5 лет как ушел». Она смахнула непрошенную слезу. Заметив на подоконнике миску с водой и мятые газеты, Александра поняла, что пожилая женщина собиралась мыть окна. «Давайте я вам помогу», – решительно предложила она, и, не дожидаясь ответа, засучила рукава и взялась за работу. Пока девушка мыла окна, старушка, представившаяся Ниной Ильичиной или просто бабой Ниной, рассказывала о своей молодости, о том, как работала секретарем комсомольской организации на большом заводе, как познакомилась там с мужем на новогоднем вечере, как они организовывали концерты и субботники, помогали молодежи найти себя в жизни, спасали семьи от развода. «Знаешь, внученька», — говорила она, подавая Александре чистую тряпку, «тогда все по-другому было. Если видели, что в семье непорядок, всем коллективам помогали. Говорили, убеждали, советовали, и ведь помогало. А сейчас что? Чуть что, сразу развод». В этот момент входная дверь открылась, и в квартиру вошел молодой человек. На кухне он застал необычную картину. Его бабушка и незнакомая девушка увлеченно беседовали за чаем с тортом, а в воздухе витал
восхитительный аромат свежевымытых окон и медового десерта. Валентин замер на пороге, не в силах отвести взгляд от незнакомки. Она не была красавицей в классическом понимании, но что-то в ней притягивало взгляд. Может быть, искренняя улыбка или живой блеск карих глаз, или то, как естественно она смотрелась на их старой кухне, будто всегда была частью этого дома. «Вы Валентин?» – изумленно спросил Александр, вставая из-за стола. «А я ждала свою подругу Софию. Господи, как неловко получилось!» Выяснилось, что девушка перепутала дома. Вместо дома 64 она попала в 64А. Дома стояли вплотную друг к другу, и путаница случалась часто. Но баба Нина, хитро улыбнувшись, заметила: «А по-моему, ты правильно пришла. Так и должно было случиться. Садись, внучок, попробуй, какой Сашенька торт принесла. Пальчики оближешь». В тот день Валентин как раз расстался со своей девушкой Кирой из-за щенка. История вышла некрасивая. Кира увидела в интернете фотографии милого породистого щенка и загорелась идеей его купить. Но когда Валентин спросил о готовности заботиться о собаке, она легкомысленно ответила, что отдаст в приют, если надоест. «Подумаешь, какие проблемы! Не понравится — усыпят!» Пожала она плечами. И это стало последней каплей. Валентин понял, что они слишком разные люди. И теперь, глядя на то, как Александра и баба Нина с умилением возятся с тем самым щенком, которого он все-таки купил, специально выбрал самого веселого из помета, Валентин понял, бабушка права. Александра действительно пришла туда, куда нужно. «Какой он хорошенький!» – восхищалась девушка, причесывая щенка за ушком. «У меня дома тоже есть питомец, котенок Васька. Думаете, они подружатся?» «Конечно, подружатся!» – уверенно ответила баба Нина, подмигивая внуку. «У добрых людей животные добрыми вырастают!» Через неделю Валентин сделал Александре предложение. Может быть, это было слишком поспешно, но когда сердце подсказывает, нужно слушать. Баба Нина их с радостью благословила, приговаривая: «Я же говорила, не зря ты к нам пришла, доченька!» Щенок Микки и котенок Васька, которого Александра принесла через пару дней, действительно отлично поладили. Им же предстояло жить вместе, а баба Нина светилась от счастья, глядя, как ее внук и его невеста вместе гуляют с собакой во дворе, как Александра учит Валентина печь торты, как они втроем по вечерам пьют чай и разглядывают старые фотографии. Что касается Софии, она так и не дождалась подругу в тот день. Впрочем, она благополучно забыла об этом уже на следующий день, умчавшись к старшей сестре в столицу. А ее телевизор остался скучать в одиночестве. Впрочем, ему было не привыкать. Говорят, случайности не случайны. И иногда одна маленькая ошибка в номере дома может привести к большому счастью. Особенно, если в дело вмешивается мудрая баба Нина, которая в свои 70 лет точно знает: настоящая любовь начинает с доброго сердца и искренней улыбки. А еще с умения видеть главное, будь то забота о животных или готовность помочь совершенно незнакомой старушке помыть окна. Теперь в квартире бабы Нины появились новые фотографии. Свадьбы внука, с их первой совместной поездки на море, с праздников и будней. И на каждом снимке счастливые лица людей, которых свела вместе обычная ошибка в номере дома. А может, и не ошибка вовсе? Друзья, если же вам понравилась данная история, прошу подписаться на данный канал, поставить лайк и написать комментарий. А если же вам понравилась данная история, то поделитесь ей с друзьями. А я желаю